6 мифов про паровые камины. Паровой камин и биокамин – это одно и то же. Нет, это не так. Паровой камин работает от воды, а биокамин – это настоящий живой огонь. Паровой камин сложен в эксплуатации. Это не так. Он предельно прост в управлении и интуитивно понятен. Паровой камин потребляет много воды и электричества. Это не так. Потребление воды не больше 2 литров в сутки, а потребление энергии не больше, чем 1 лампочка. Еще 3 мифа смотрите по ссылке.